Всем привет! С вами адвокат Таир Насханов, и я специализируюсь на защите бизнеса. Сегодня мы поговорим о том, как подготовить к допросу подсудимого. Нужно не пожалеть своего времени, чтобы поработать вместе с клиентом над его показаниями. Лучше, чтобы он записал свои показания, так как читать их разрешается. Допрос ведется от первого лица. Обычно я не задаю вопросы своему клиенту после его показаний, так как заранее с ним уже их согласовал. Если у защитника нет вопросов, то их вправе задавать прокурор и потерпевший. Следует быть внимательным, так как в случае наводящих вопросов или не имеющих отношения к делу, защитник должен немедленно реагировать и заявлять возражения против вопросов и ходатайствовать перед судом об их снятии. Глава 45 УПК регламентирует порядок проведения следующей стадии – прения и последнее слово подсудимого. Перед прениями сторон суд выясняет, имеются ли еще ходатайства. Если же их нет, то суд переходит к прениям. Адвокат обычно просит у суда время, чтобы подготовиться к прениям. Защитительная речь – это очень важная часть успешной работы адвоката. Он должен собрать воедино все доказательства защитой, которые опровергают версию обвинения. Поэтому при подготовке надо воспользоваться своими записями. Как правило, я также помогаю клиенту подготовить его прения. Содержание прения адвоката и его подзащитного не должны повторять друг друга. С вами был адвокат Таир Насханов, и я специализируюсь на защите бизнеса. Если будут вопросы по теме, пишите в комментариях, по возможности буду отвечать. Увидимся в следующем видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой YouTube канал.